Пелетные камины марки МБС. Производится трех мощностей: 6 кВт, 8,5 кВт и 10 кВт. Цветовая гамма: красный, кремовый, черный. Печи произведены и испытаны в соответствии с европейским стандартом EN 14785. Внешние элементы печи: дверца топочной камеры с огнеупорным стеклом, дверца зольного ящика, зольный ящик, горелка, керамическая поверхность, дверца емкости для пелетов, дисплей, регулируемые ножки, соединительный шнур питания. На задней стороне камина находится отвод дыма, главный переключатель, зонд для измерения температуры в помещении, внутренние элементы печи, зонд термостата. Выключается автоматически, если температура емкости для пелетов превысит допустимую границу. Конвекционный вентилятор выдувает горячий воздух из печи в помещение. Переключатель, к которому подключена трубка регулятора давления, реагирует в случае засорения дымохода или когда открыта дверца топки. Датчик температуры дымовых газов контролирует режим работы камина. Система управления, воздухозаборник, зажигалка, вентилятор принудительной тяги выдувает дымовые газы, мотор подачи пелетов. Программирование осуществляется с помощью клавиш на панели управления. Клавиши: повышение, понижение температуры и программные функции измерения даты, времени. Изменение программы Set, On, Off, выключение и включение, выход из программы, снижение или увеличение интенсивности горения. Центральные части панели управления: часы, нагреватель, схема для пелетов, вентилятор, выдувающий горячий воздух, вентилятор свежего воздуха, индикатор сигнализации, часы, показания комнатной температуры, индикаторы режима работы от 1 до 5, информация о работе печи. Регулировать работу камина можно с помощью пульта дистанционного управления. Подготовка и запуск печи. Сухой тканью очистить стекло дверцы топочной камеры, боковые стороны, керамику и дверцу емкости для пелетов. Подключить печь к дымоходу и к источнику питания. Загрузить емкость пелетами. Когда печь подключена к электрической сети, переключатель, расположенный на задней стороне печи, поставить в положение 1. Тогда на дисплее появится следующее сообщение: время, температура окружающей среды, значение интенсивности нагрева от 1 до 5. И OFF – печь выключена. Клавишу 4 нажмите и держите в том положении несколько секунд. Изменение сообщения на дисплее с OFF на старт указывает на начало работы печи. Включается нагреватель и появится сообщение Light White. Чашка горелки наполняется пелетами. И сигнализирует сообщение Load Pellet и Fire Weight.
Когда зажигается огонь в горелке, выключается зажигалка, и на дисплее появляется сообщение Flame Light. После достижения стабильного пламени на дисплее появится сообщение Work. После достижения желаемой температуры печь переходит в экономический режим работы. При этом происходит экономия топлива, и на дисплее появляется сообщение Work Modulat. Существует 3 программы работы печи. Программа на день, программа на неделю, программа на выходные дни. Печь выключается нажатием на клавишу 4 продолжительностью около 2 до 3 секунды. После примерно 10 минут на дисплее появится сообщение Cleaning Final. После охлаждения печи оба вентилятора выключаются, и на дисплее появится сообщение Off. Очистка камина. Любую очистку внешних или внутренних частей следует проводить на охлажденном камине. Ежедневно после использования необходимо очистить топочную камеру камина от пепла. Используйте вакуумные аппараты для очистки. Следите за тем, чтобы горелка для зажигалки пеллета всегда была чистой, а отверстия для протока воздуха всегда проходимыми. 1 раз в месяц проводите детальную очистку топочной камеры и пространства изозольного ящика. Для снятия крышки необходимо открутить 4 винта. Верните все в первоначальное положение. Пеллетные камины марки МБС являются образцом отличной функциональности.